Алло. Нейтан. Джоди? Джоди, где ты? Они здесь. Они вернулись. Боже, Джоди, что с тобой? Я устала. Так устала. Я больше не могу. Скажи, где ты? Я приеду сейчас же. Джоди! Джоди! Я уже думал, ты не оклемаешься. Где я? Ты у меня дома. Не дворец, а то... Тихо. Я нашел тебя на улице полумертвую. Да, пару дней назад. Ты меня выхаживал? Да ладно, перестань. Не бросать же тебя. Подыхать, как бездомную собаку. Я Стэн. А ты кто? Джоди. Ну тогда добро пожаловать, Джоди. Хорошо, когда есть с кем поболтать. Кофе? Крепкий, вкус дерьмовый. Зато согреешься. Горячо. И давно ты на улице? Нет, не знаю. Так холодно, что кажется, что уже вечность. Да. Я уже года три. Только раз думал, вот-вот загнуть. Или крыша поедет. Но ко всему привыкаешь. Даже к такому. Убежала? От предков? От парня своего угадал?
Наверное, я бегу от самой себя. Как и все мы. Как и все. Проблема в том, что сколько ни беги, от прошлого не скрыться. Тебе есть куда пойти? Семья? Друзья? Хоть кто-то? Нет. Кое-кто есть, конечно, но я не хочу его видеть. Не сейчас точно. Можешь остаться здесь. Добра немного, но... Что мое, то твое. Ага. Привет. Привет. Оба-на! С воскрешением! Аллилуйя! Славься, Боже! Добро пожаловать во дворец, миледи! Тебя трясет. На наркоте? Нет. Нет, нет, нет. Дело в другом. Так не объяснить. И не объясняй мне. Не надо. Но имею в виду, у меня дури нет, и доставать ее я не стану. Нет, я не наркоманка. Честно, честное слово. Thank you.
нас запасы кончились. Есть нечего. Надо что-то делать. Ты, может, хочешь поучаствовать? Да, да, иду. Берем 5 баксов хотя бы, будет нам горячий ужин. Давай здесь. В холода обычно больше подают. Есть хочется. Придется немного потерпеть, ничего не поделать. Отвлекись на что-нибудь. Как же холодно. Да. Много времени на это уйдет? Трудно сказать, это уж как повезет. Может, пару часов, может, неделю. Эй, Стэн. Я думаю, нет смысла вдвоем торчать в одном месте. Я пойду вон туда. Будь осторожна. Превратился этот город. Ты новости смотришь? Если не в курсе, в стране кризис. Кому-то просто не повезло. Да, это точно. Я не ела. У вас есть хоть что-нибудь? Вали! Бродяг не пускаем. Эй, детка, не хочешь подзаработать? Есть предложение. Что надо делать? Я могу.
тебя порахтывать в обмен на услугу. Дам 10 баксов, если пойдешь со мной. Я не настолько отчаялась. Подавись своей десяткой. Твоя гитара? Ну да. Я себе чуть все пальцы не отморозил на таком-то холоде. Хочешь сыграть? Попробуй. Спасибо. Ну вот. Надо глянуть, как там стоит. Набрал. Мало. А ты? Джоди, откуда столько денег? Нашла. Там был парень с гитарой. Я умею играть. Ну и заработала. Слушай, круто. Мы теперь богачи, да? Жди здесь. Я пойду за едой. Я сама разберусь.
Ну-ка, отошли от него. Ну, вот дела. У бомжа-то нашего есть подружка. Снимай это. Пусть все видят, что мы делаем с опустившей мисс. Увидимся. Ну ее! Круто ты их. Я в армии научилась. Да, но их было четверо, а ты одна. Они дебилы. Драться не умеют. Пойдем. А то еще вернуться. Ладно. Джоди, угощайся. Эй, есть даже шоколад на десерт. Шоколад? Я даже не помню, какой на вкус. Что это с тобой, Стэн? Подрался. Если бы не Джоди, мне конец. Вы бы видели. Их было четверо. И она их всех уложила. Ты что, их знаешь? Я их раньше видел. Шпана приходит сюда кулаки размять. У них эти телефоны с камерами. Они так развлекаются. Чувствуют себя крутыми. Да отморозки они. Меня тоже били. До сих пор не отошел. Давно вы тут живете? Я пришел сюда полгода назад. Встретил Уолтера, потом Джимми. А суббота с нами сколько? Недели три? Уолтер, а ты здесь почему? Я работал учителем. Не смог выплатить долги по кредитам. Потерял дом, работу, всех друзей. И вот я перед вами. Джимми, а что с тобой? Холодно. Я так замерз. Наркота. Ну а ты, Джоди? Мы так о тебе ничего и не знаем. Как ты оказалась на улице? Я делала ужасные вещи. Потом поняла, что меня используют. Дело в том, это звучит странно, понимаю. И я не такая, как все. И я всю жизнь из-за этого мучаюсь. Мысли не такая, как все. Я не понял. Да уже не важно.
Бедный Джимми. Парню худо совсем. Что ты делаешь? Верь мне. Джоди, что с тобой? Стэн, милый. Джоди, хватит, не смешно. Столько времени прошло. Уже 4 года. Нэнси? Нэнси? Как это? Это я, милый. Я с тобой. Я все это время была с тобой. О, Боже. Мне так тяжело видеть твои мучения, твою боль. Мне тяжело без тебя. Я устал. Без тебя моя жизнь пуста, Нэнси. Хватит жить прошлым, Стэн. Наша любовь останется навеки. Но ты должен начать все заново. Найди работу, влюбись, будь снова счастлив. Ради меня, я прошу. Я скучаю. Я так по тебе скучаю. Начались схватки. Нужна скорая! Нужно срочно ехать в больницу! Нет! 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 Не в больницу! Я не хочу! Они заберут моего ребенка! Господи, боже мой! У нас же ничего нет! Ни простыни, ни одеяла, ни горячей воды! Сама подумай! Девочка! Я не хочу ее потерять! Тихо, тихо, тихо! Успокойся, спокойно. Справимся, справимся. Так, Джимми, тут рядом заброшенный дом. Знаешь, проберись внутрь. Я побежал. Давай. Уолтер, сиди тут, присматривай за субботой. Джоди, идем. Раздобудем все, что нужно. Суббота! Не вздумай родить, пока мы не придем, ладно? Джоди, быстрее! Что мы будем делать? Искать врача? Нет. Все равно нет денег, чтобы заплатить. И что мы будем делать? Слушай, я хочу дать ребенку шанс, пусть даже крохотный, выжить в этом мире. Ему нужно тепло, и подгузники, и бутылочка, и нормальная одежда, и все остальное. Он не должен родиться в куче мусора под мостом. Какие идеи у тебя?
Никаких. Придумаем что-нибудь. Ведь там есть все, что нужно. Надо только открыть. Зараза! Ну не может быть! Должен быть способ! Я открою. А? Как? Как откроешь? Увидишь. Там должна быть кнопка, открывающая дверь. Подожди. Мы что-то забыли. Одной проблемы меньше. Как тебе это удалось? Давай объясню потом. Берем все, что нужно, и уходим. Взял все, что смог. Ладно, пора валить отсюда. Да. А вот и вы. Быстрее, воды отошли. Ты смог забраться в этот дом? Да, да, с ней там Уолтер. Надо торопиться. Начинается, я думал, не успеете. Что теперь? Вы знаете, что делать? Уйдите! Все уйдите! Кроме Джоди. Пусть Джоди останется. Ты понимаешь, что для меня это все в первый раз? Для меня тоже. Просто не хочу, чтобы они видели, как...
как я горячусь, твою мать! Ладно, не волнуйся. Мы разберемся, что надо делать. Мы разберемся. Чего тут сложного может быть? Так, давай помогу снять. Я застелю матрас. Держись. Ладно, сейчас родим. Нормально, слышишь? Все идет очень хорошо, правда? Дыши, слышишь? Давай, суббота, дыши ровно. Вдох, выдох, вдох, выдох. Я дышу! Дышу, я дышу! Давай, душься! Душься! Уже почти все, слышишь? Я ее вижу. Вижу головку. Чуть-чуть осталось. Душься, душься. Ты справилась? Перережем пополам. Девочка. Тобой пришлось нелегко, но мы справились. Ты и я. Все хорошо. Теперь все будет хорошо. Я позову всех. Такая кроха. Девочка, моя Зои. Охренеть, хороша чертовка. Эй, следи за языком, Уолтер. Она уже все понимает. Она не то что хороша. Она просто богиня. Куда бы мы без вас. И Джоди. Чудо, Джоди. Наше чудо.
Уолтер на этом этаже. Джимми, Суббота и Зоя наверху. Уходи, я их вытащу. Нет, нет, я с тобой. Нет, нет, я сама справлюсь. Но... Иди отсюда, сказала! Малышка? Да. Боже. Слава Богу. Джоди. Стэн, нет! Что ты? Что ты делаешь? Черт. Стэн. Черт. Давай. Что ты делаешь? Джоди! Джоди, бедняжка! Помогите! Черт! Да. Джоди, давай! Девочка! Давай, Джоди, очнись! Давай, ну дыши, дыши! Боже.
Как настроение, Джоди? Хорошо? Теперь наденем эту штучку. Помнишь? Наша корона. Шато Марго, 2001. Продавец сказал больше. Будь устроен. Не лезь. Потому что это везде дешево. Что делаешь? Гнешь ложки силой мысли, да? Типа того? Что? В этом мире тепло, подгузники и бутылочка, и нормальная одежда. Он не должен родиться в куче мусора под мостом. Ты чё тут, Джоди? Существам. Я умерла. Так, ладно, подойду поближе. Thank you.
Ну зачем? Я не хотела назад. Это она. Сотрясение, травма черепа. Уже несколько месяцев в коме. Можно к ней? Я не знаю, вы из родных? Мы из ЦРУ. Она обвиняется в измене. Хотите, покажем вам ордер на ее арест? Понял. Пойдемте. Здесь это ее палата. Черт, она через окно ушла. Не может быть, мы на пятом этаже, не выпрыгнем. Сообщи, нам нельзя ее упустить. Мэм, все в порядке? Мэм!